Поможешь босса завалить? Конечно, Я сегодня до ночи буду. Ты со мной? само собой. У тебя место в инвентаре есть? У меня все забито. Скидывай мне, я заберу. Тут кооп игра по скидке появилась. Возьмем? Я уже взял. Давай не будем спешить по сюжету и просто немного побродим тут. Давай, тут классно и атмосферно. Сколько раз мы уже сдохли? 48. Еще? Гоу. Блин, жаль, что уже прошли всю игру, она крутая. Можно еще раз пройти, давай ролями махнемся и все. Мы загадку на этой Локи уже 2 часа не можем решить. Ну ты и тупишь. Заткнись и думай, и не смей гуглить. Фраза «у меня все забито» знакома каждому геймеру больше, чем собственный беспорядок в шкафу. Ограничение — классическая игровая механика, которая учит нас делать выбор и грамотно распоряжаться ресурсами даже в виртуальном мире.